пойдет снег, да? За дорогу. Прошлый раз залил. Берем сахар. Вот спрей от комаров в корзинке был. Туда надо в баню его ставить. На полочку. Чтобы не искать потом.
Ой, они зажарились. Да, давай. Вот. Нормально, немножко стекает. Или вот так подальше начинаешь делать. О, вот так. Супер. О, огонь нам не нужен. Все правильно. Мне кажется, они готовы. Давай одну попробуем. Давай. Вдруг не готовы. Подожди пока. Одна не солила. Хорошо. Хорошо думаешь? Мгм. Дай тебе колечко. Вроде готовы, да? Да, они мягкие. Не саженые. Ну, косточки потом выставим на улицу, собаки бегают, как милые какая-то. Нам собакам не нравятся косточки, а то людей будет плохо. Тогда кому? Никому? Бурундукам? Да. Надо переворачивать. Мы их пережарим, тогда и домой возьмем, да? Собачки получились. Чипсы. Ух ты. Хороший ульян. Мне нравится. Ну это мы сейчас сюда дожарим. Будем чай с этим пить. Только чем их снимать-то? Они уже готовы. Надо палочку какую-нибудь. Вон палочек там полно от веников. Слышишь? А, подожди.
Руками горячая. Маленькая палочка. Не надо, угощайся. Я сейчас так слезу. А это замочить почку. Угощайся, попробуй, что получилось. Вкуснюшка. Жареные зефирки. А я думаю, что вы любите жарить эти вот всякие зефирки? А они вкусненькие.